Друзья, всем привет! Сегодня у нас тур выходного дня. Конец августа 2021 года. Едем осматривать старинный город Муром. И по пути заедем в усадьбу Храповицкого. Это старинная усадьба, созданная в 19 веке. Большая, находится в полуразрушенном состоянии. Строилась там почти 17 лет. И вот сейчас будем... Такой тур выходного дня у нас. О, мимо ехали. Вот так выглядит тюрьма, где сидит Алексей Анатольевич Навальный. Так что в километре от трассы, а вон город Покров. Так что тут все выглядит вот так скромно. Колония номер 2 в Покрове. Не доезжаем Мурома, сейчас пойдем вглубь леса искать замок Храповицкого. Вот такая тут старая церковь. О, виднеется замок Храповицкого. Единственное, тут главный вход еще не так просто найти. Да, у этого замка, конечно, были времена и получше, чем сейчас. О, вот такой вид. Мне кажется, есть что-то общее с домом Фили и Аллы Пугачевой. Не Фили и Аллы, а Максима и Алла Пугачева. Билет вот сюда стоит 100 рублей. Ну, господин Храповицкий был с фантазией. Из тех замков, что я вижу в Подмосковье, это, наверное, будет самый интересный такой. Хотя тут еще, конечно, реставрировать и реставрировать. Но вот башенка в английском стиле с зубцами. Ну вот описано, что супруги Храповицкие эмигрировали после революции. И в 18 году эта усадьба была национализирована. Да, реставрация, конечно, тут предстоит большая этому зданию. Ну, в музее есть даже туалет, типа сортир. Ну вот мы доехали до города Муром. Гуляем по Мурому. Городочек такой вполне симпатичный. Набережная улица называется. Вот место, где раньше ходил паром, пока не было моста. Памятник Илье Муромцу. Одна из достопримечательностей Мурома. Шли в парк аттракционов рядом с памятником Ильи Муромца. Ну, есть и старые советские аттракционы, пару новых. Ну, так, аттракционов 10 тут, 8 точно. Ну, 10, наверное, есть разных. Вот такой старый Арбат города Мурома. И в центре Мурома самая первая водонапорная башня. Вот так она выглядит. Которой достаточно много лет. Там в 1800 каком-то году была построена. Свято-Троицкий Новодевичий монастырь. В Муроме очень много тут и древних монастырей, красивых таких зданий. Памятник покровителям брака Петр и Феврония Муромские. А сзади должен быть кролик. Вот
Вот его труд на Во. семейную жизнь по 3. Все кролика труд аж дотерли до золотого цвета такого. Вот такой кролик тут. А рядом с женским монастырем Благовещенский монастырь. Учрежден Иваном Грозным в 1555 году. Вот такой внутри красивый монастырь. Вот дерево. Фонтан такой. Все очень аккуратненько и красиво. Вообще Муром в топе таких городов Золотого кольца у меня, наряду там с Ростовом Великим, Переславль-Залесским, Сергиев Посадом. Никол-Набережная церковь находится на берегу Оки. Это самый центр Мурома, администрация Мурома. Ну и вот напорная башня, практически в самом центре. Отличный центральный пляж в Муроме, 30 августа. Песочек, водичка еще теплая. Ока, прям все тут супер. И это на самой центральной площади в центре города. Господа отдыхающие, ваши комментарии. Господин отдыхающий, скажите 5 слов о последних днях каникул. Выезжаем из Мурома, город очень понравился, проехали по Вантовому мосту, дороги вполне хорошие и решили заехать в город Выксу. Она тут совсем недалеко, в пределах часа ехать, вот показывает нам 48 минут до нее, скоро будем в Выксе. Едем по центру Выксы. Сейчас к дому-музею Баташевых, это основатели металлургических заводов в 18 веке, которые основали тут заводы. Роллер-парк в центре Выксы есть.